Да что тут за странный звук такой? Вот такой пуп-плюп. Я не понимаю, почему вообще AirPods Max издают какие-то звуки, кроме музыки. Дорогие друзья, даже AirPods Max иногда могут разряжаться. И если вы слышите характерный короткий звук, то значит ваши наушники просто садятся. И как же решить такую проблему? Ведь я хочу слушать музыку, и мне этот звук надоест. Берите тетрадки, ручки и записывайте. Для того, чтобы этот характерный звук пропал и начала играть музыка, вам нужно просто зарядить наушники. Запомнили? Зарядить наушники. И тогда они у вас снова будут работать как надо.